В Украине в больницах, там, где приходят военные на реабилитацию, обворовывают у них еду. Поняли? Военный, который кровь проливал на линии обороны, защищая Украину, приходит в больницу лечиться, его там помоями кормят. Сейчас я вам покажу, он говорит, что это за клей. Ну, в принципе, плата чистая. Единственное, что ну, у нас тут всякие... Ви бачите, оце грибок пліснява. Ну прямо біля от, от подушки. От подушка, де людина лежить. Доброго ранку! З вами передача здохне Або Помри. Сьогодні ми в психлікарні лікарні сніданок, який нам обіцяли, що в понеділок буде дуже смачний. Це овсянка. Ну, Молочна овсянка. Я її ще не пробував. Молочний клей. На вечері у нас. Переваренный рис. Прям переваренный максимум. Да, макароны с мясом. Ну, не знаю, наверное, это тушенка. Шкурка всякие. Блять, овсяную кашу сварить не может. Что вы, блять, пихаете вот эту вот кацапскую отраву, блять. Вас что, научить Кашу варить овсяною мені потрібно приїхати в Україну. Що мені робити? Мені потрібно вас вивч... вивчити, Як кашу треба варить, блядь. Жінки, как вам не стыдно, блядь? Стоїть в ковпаке такого по вариха одето. щоб вона попала в цю лікарню, а потім добивалась того, щоб її годували гідно. Сколько лет визит в Харчу? Два года. Скажите, за два года вам поступали жалобы от больных, пациентов, которые э, жаловались на качество питания? А что такой колпак низкий? Надо было на два метра колпак одеть, чтобы до облаков доставал. Стоит такая... Да. А рядом клоун, блядь, стоит, начальник этой больницы. Сколько лет вы заедете в Харчеблок? Два года. У психиатричного хора и больника. Поэтому у нас и питание под них подстроено. Психиатрично а, хворих больных не треба годувати овощами, м'ясом. Нет, вы все. Почекайте. Есть специальные порции, да. есть специальные диеты. Нормы. Я рассказывал, есть, есть, шикарные, есть диеты и нормы. Который тоже якобы не знает, что происходит. Да Та что там знать? Если бы я начальником больницы был, я что, в столовую не зашел? Взял бы вот так пальцем, блядь, цукашу. Вот так вот попробовал, сказал бы, что это такое, блядь? Что это такое? Блять, я в 95 пятом году уехал, я помню в школе, все, кто на столовой работал, бабы, и с сумками, блядь, тащили до дому, как лет, и все то, что они в учнів зворовали, блядь, до дому. Это для кума, это для того. Воры, блядь, последнее заберут у своих детей и у солдатев. Приходят, блядь, лечиться, ну хорошо, замначальника Одессы. А Одесса это что, не Украина? Я сказал в Украине. Одесса же это Украина. Правильно, в Украине обворовывают своих солдат на еде. Помоями кормят. Блять, если бы в Израиле такую еду принесли бы, блять, в рожу. Засунули. Понимаете, это был бы последний день. Они, блядь, не знают, что сказать. Они стоят, дают интервью напротив этой столовой, которую построили при Хрущеве, блядь. Еще. И никто ни одного раза кисточкой не покрасил, ни стены, ничего. Все заросло там, блядь, отваливается штукатурка, лежат на реабилитации солдаты и нюхают эту заплесневелую стену, которая им добавляет болезни. Воды От, блядь, воры! Воры, блядь, вор на воре! Я поэтому и уехал. Потому что куда не придешь, придешь в милицию, блядь, хабаря давай. Придешь, блядь, я не знаю, там, э, налоговую, хабаря давай. Блядь, как вы, блядь, с этими хабарями заебали уже? Немая никаких сил. Я говорю, блядь, начальство в Одессе, блядь, все ворует. Мытница, блядь, ворует. Милиция, блядь, ворует. Недавно смотрел, там показывает, один бедный журналист в Украине побачив, как, блядь, голова вывозил грузовик журству, журства. Он говорит, куда вы везете? Кто ты такие? Кто ты такие? еще и пьяный стоит. Вызвали милицию. И милиция, блядь, нихуя не сделала. Стояли улыбки там кидали. Боже мой! Что хотят, то и делают. Ну ладно, эти воры, но, блядь, еду! Вас что надо приехать? Еду! Учить готовить! За жлобье, блядь, жлобье, пол котлеты, блядь, положи, да пол котлеты себе на карман, чтобы до дому, блядь, это в крови, блядь, уворовать у полу, блядь, у погибающего, у того, кто лечится, последнее забрать, блядь, и только поют песни про коммунистов, с 95-го года нихуя не изменилось, как вон испевали, блядь, Суровые годы Никто не может найти Того, кто виноват А что там искать? Если у меня, блядь, должность Начальник больницы То я за все отвечаю Она каже, Одного поставили, потом см... Вот эта текучка кадров Что никого заебать невозможно Цего уволили, цей пришел Дивится, ага, что воно такое И где воно можно хапнуть Блядь, последнее разграбили Во время войны во время войны. Уже это, я это еще год назад говорил. Уже все это видят. Блять, вы своих солдат помоями кормите. Помоями, блять. Как вам еще в голову вбить? Я что ли поваром должен вам приехать? И правильно овсянку заварить. Вы помоями кормите своих войсковых. Жлобье, блять. В муниципалитете, блядь, поют песни. Суровые годы приходят. Куда ни зайдешь, везде поют песни. Им всегда найдется, что сказать. Только не вину нас. Який там Тарас Григорьевич Шевченко? Проворовали, блядь, всю Украину. Как только получил якусь должность, сразу воровать. У вас что, блядь, вот эту кашу Зеленский своровал? Чи Ермак своровал? Кто ее своровал, блядь? что вы не додаете ни овощей, блядь, и ни фруктов нету. Лето на дворе. Почему вы фрукты овощи не даете? Зеленский своровал с Ермаком, блядь. Я не могу понять, когда вы, блядь, уже перестанете воровать. Когда? А на шо мне не жить дома? Да, блядь, песок жри. Траву жри, блядь. А у солдат не забирай. Я не могу понять, что за люди, ёб твою мать. Це ніколи не закончится. 30 років я там уже не був. Я уїхав, блядь, нічого не змінилося. Нічого. Не женися на богаті, бо вигани з хати. Не женися на обогі, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така буде. Чи голо, то й гола, та ніхто не докучає. І не розважає, чого болить і де болить, ніхто не питає. У двох кажуть плакать легше, мов неначе, не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить.